Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Noi despre Noi. Ne gândeam să îmbrăcăm cuvântul înainte de astăzi într-o haină mai personalizată, adică să vă spunem ce ni s-a întâmplat mai de ună zi în drum spre filmările unui nou sat al municipiului Chișinău. Dar în ultimul moment ne-am răzgândit. Din două motive. Primul, ne-am gândit că nu o să fie tocmai modest din partea noastră. Doi, pentru că subiectul, așa l-am perceput noi, ține totuși de un fenomen care, din păcate, se întâlnește destul de frecvent prin părțile noastre. Am numit noi acest fenomen facerea de bine la moldoveni. Fabula este simplă și foarte banală. În urma unui accident rutier, șoferii au convenit să se înțeleagă pe loc, vinovatul urmând să repare mașina pătimitului. Zis și făcut, au consultat un atelier pentru reparația autoturismelor, care a stabilit prețul reparației. Au bătut palma, cum s-ar spune, și pare se că incidentul s-a consumat. Și la sigur că ar fi consumat, numai nu la moldoveni. Prin alte părți, da, la noi însă nu. La noi neapărat trebuie să urmeze și deznodământul de loc fericit. La noi nelipsită e și lingura de dohot care strică butoiul cu miere. Ce i s-o fi părut vinovatului de accident la un moment dat e greu de spus. Ori că prea bun la suflet i s-a părut pătimitul, ori că prea ușor acesta s-a grăbit să facă un bine, ori cum deseori procedează moldovenii. Ia să încerc, poate cumva îi amăgesc și nu-i restitui pagubele. Zicem, nu știm ce vârcolaci i-o fi sfredelit creierul omulețului, numai că acesta a postat pe o rețea de socializare minciuna cum că, uite, el, sărmanul, este hărțuit de celălalt șofer care îi cere prea mult pentru reparație. Încearcă după asta și demonstrează cuiva că popa nici n-are fată. Cui? Și principalul, cum să explici prostului că de fapt i-au făcut un bine? L-au ascultat și l-au scutit de niște pedepse pentru săvârșirea accidentului. Plus, i-au mai economisit și niște bani, care urma să-i plătească drept recompensă pentru prejudiciul moral. Noi nu mai vorbim de prejudiciul pentru calumnie. Ori plasarea pe rețea a unei minciuni care defăimează personalitatea se înscrie în categoria calumniilor. Până la urmă așa și se va întâmpla. Ori poliția rutieră care a sosit la fața locului, aceasta a stabilit. Dumnezeu cu logica deformată a moldoveanului nostru. Altceva ne frământă. De ce pentru o facere de bine la noi neapărat trebuie să se răspundă cu facere de rău? Nu punem pe tapet aspectele morale ale faptei. Nu încercăm să punem pe cântar aspectele ce țin de 7 ani de acasă. De cum se cădenie și de bună creștere. Nu. Pentru că după mărșăvia cu plasarea minciunii pe rețeaua de socializare, nu mai pot fi administrate astfel de categorii omului. Nu, noi apelăm doar la dimensiunea de omenie. Doar oameni suntem toți. Omenește ar fi fost să spună mulțumesc, dar nu să scoată piatra din sân și să-i o trântească în suflet semenului său. Lăsăm la discreție dumneavoastră, dragii noștri telespectatori, judecata și evaluarea acestui așa zis fenomen numit de noi facerea de bine la moldoveni. Acesta a fost cuvântul înainte din această seară, iar acum urmează să vă prezint invitații din studio și tema discutată astăzi. În studioul la noi sunt prezenți Elena Ozun, nutriționist. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Și Maria Acbaș, director de companie de autohtonă de lactate din Comrad. Dobrý večer, spasibo, što vy prišli k nam. Я вижу, не с пустыми руками. Конечно. Дорога длинная, поэтому мы вам благодарны, что вы ответили на наши позывы и пришли поговорить на очень важную тему на наше усмотрение. Și pentru dumneavoastră, și pentru telespectatori, vreau să spunem că astăzi vom vorbi într-un alt aspect, să punem un pic de alte accente la tema scandalului cu produsele lactate, care în această săptămână a fiert în plin sens al cuvântului și a bulversat toată lumea și presa în special. Este vorba despre un raport făcut de o companie străină care a demonstrat că produsele lactate la noi nu au nicio contribuție cu laptele din interior și deci nu sunt bune. Oamenii, până la urmă, unii din oameni, eu sper că nu toți, au început să creadă și să scrie iarăși foarte multe prostii pe rețele de socializare și în presă. Aici, după părerea noastră a postului nostru de televiziune, se face o mare greșeală, pentru că până la urmă în Republica Moldova sunt producători autohtoni, companii cu renume, care muncesc și care se dedică muncii și care păstrează această calitate. Și ei sunt cei afectați. Ei sunt acei oameni care pentru munca sa au pătimit în această situație și vrem ca să discutăm un alt aspect a acestui mare scandal produs și să vorbim și despre importanța produselor lactate în viața unui om. Vreau să începem cu dumneavoastră, doamna Акбаш. Скажите, пожалуйста, вот в этой ситуации, какие ваши ощущения, что вы решили сделать и какие ваши дальнейшие будут акции? Действия. Действия, да. Я вам скажу, что
единственное ощущение, единственное чувство – это обида. Обида до нельзя, потому что оскорбили не только молочную промышленность, но оскорбили тех людей, которые работают на эту промышленность, начиная с поля. О себе могу сказать, что эти несчастные 10 тонн молока, которые мы сегодня производим, которые надаиваем, получили такой бум, такую антирекламу, что те 100 человек, которые работают над выработкой этих 10 тонн молока... Я представляю их ощущения. Да. Вы знаете, они на меня смотрят, как маленькие дети. Они ищут от меня пилюлю, как будто вот сейчас вот можно это все оправдать. Но некрасиво оправдываться, некрасиво обвинять кого-то. Вообще мы в такой нелепой ситуации, что мы сегодня должны объяснять, что да, вот я женщина, я не мужчина. Вот такая где-то, сегодня ситуация, понимаете? Где-то так, да. Где-то так. И получается, что этот аспект идет и политический, и экономический кому-то, да? Знаете, сначала я была обижена сама. Обижена за тех людей, которые работают. И жили в этой обиде несколько дней, наверное, да? И плакала, что вам не буду грешить. Потом я подумала о безответственности этих людей, которые напечатали это, которые заказали и не проверили эти результаты, потому что сегодня они под сомнение поставили не только мою работу, не только работу этих людей, которые это делают, но и работу всего государственного аппарата. Значит, что у нас не работают сегодня контролирующие органы, у нас сегодня не работают никакие фискальные органы, никакая ансет, это что за безобразие? Почему человека, благодаря какой-то статейке, я по-другому не могу назвать, вот такой бум? Прежде чем это написать, будьте любезны проверить, будьте любезны дать себе отчет в том, что это повлечет. Почему сегодня тот потребитель, который 8-9 лет потребляет мое молоко, он сегодня сомневается? И посеять сегодня сомнения у человека очень легко. Очень легко, вы очень правы. Легко. Да. Иди, потом объясни. Тяжелее и дольше это все опровергнуть. Вы понимаете, что очень... Ну, со слезами на глазах хочется сказать, ну я не буду оправдываться. Вот кто хочет и пьет мое молоко, он пусть будет пить это молоко, и я рада за него и за его здоровье. Но я ответственна перед своим потребителем, потому что я к этому молоку его приучала, начиная с 400 килограмм этого молока. Сегодня у нас 10 тонн, и понимаете, я должна отвечать и на том этапе, и на этом. И перед ребенком в 2 года, которого мать отлучила от груди, предположим, и кормит моим молоком. И перед 85-летним пожилым человеком, который, может быть, ну, не может позволить себе больше, он покупает пакет кефира, и он ожидает получить на эти 7 лей адекватный продукт. Он хочет выпить, и сегодня у него есть сомнения. Я должна его переубедить. Что... Но это вам стоит денег, мне кажется, и энергии, и здоровья, и все вместе взятое. Понимаете, я к этому не отношусь как нанятый администратор. У меня на ферме работает мой ребенок. Мальчику 24 года, и он сегодня ходит по этому навозу, он выдаивает молоко, если у него на 200 литров больше, он звонит и об этом мне говорит, как будто, а я радуюсь, что есть такая молодежь. И слава богу, что он туда пошел. И сегодня, когда вот это все случилось, он мне говорит, и что, ты доигралась со своим натуральным молоком? Что вы мне на это скажете? Да, как но я читаю про вас, я поняла, что вы еще и педагог по жизни были. То есть ответственность у вас зашкаливает. Педагоги для меня это люди очень ответственные. Поэтому, работая в этой отрасли, вы, наверное, отдали себя всю и держитесь каких-то принципов жизненных, во-первых. Вы знаете, Маргарита, мы маленькое предприятие. Мы предприятие, которое мониторится на каждом этапе. Я знаю, что творится на ферме, потому что мой ребенок на ферме. Он отгружает молоко в 2 новых молоковоза. Благодаря субсидиям мы купили эти 2 молоковоза. Мы сегодня, нам не стыдно грузить в новые нержавейки молоковозы, возить это молоко. На заводе я сама вижу, что получаем, я сама вижу, какая продукция идет в склад. И понимаете, мой брат, моя невестка, вся наша семья, они на экспедиции. Дети, вы знаете, у нас, если один пакет молочки возвращается, мы начинаем расследование. Почему вернулось? Вы же понимаете, что это не сухое молоко, вы же понимаете, что оно выдаивалось. Кто-то кормил эту корову, кто-то выдаивал это, кто-то возил это. Почему возвращается? У нас очень большие проблемы с ритейлом по возвратам, понимаете? Мы за литр молока ругаемся. У нас в цеху не течет нигде капли, потому что я понимаю, что это за молоко. И потом, когда тебе говорят, что в твоем молоке нет молока, или как называлась эта статейка, ну это ужас. А мне, когда позвонили до того, есть же эти засланные казачки все, позвонили, говорят, вот выйдет статья, вот с такими результатами. Я такая довольная на выставке, продажи красивые, люди приходят, наш продукт немножко дороже, чем у остальных производителей. И очередь, я радуюсь, говорю, да ладно, взяли, я такая счастливая, говорю, слава богу, наконец-то выявить то, что должны выявить. И тут читаю сана. Ого.
Это не ОХО, это не ОХО, это было как гром среди ясного неба. Я еще смеюсь, говорю, ну что такое, ну перепутали там все такое. Когда получаю, я смотрю, что мало того, что анализы, они без даты. Я хотела сделать прослеживаемость, когда выработалась, как, что, но нету даже даты выработки продукции, которую якобы взяли на анализы. Вообще очень много вопросов к самой процедуре, как брались анализы. Процедуре проверки, ну вот принесли человеку, вот он и сделал. Откуда вы знаете, открыли, не открыли, что-то добавили, не добавили. Конечно. Ну, понимаете, не было никакой объективности. Когда случилось, мы просим у них арбитражный, оставьте, дайте нам, пожалуйста, то, что у вас должно было храниться в холодильнике, чтобы мы взяли эти анализы, и мы как-то их дали на дальнейшую экспертизу. У нас нет этих анализов, по требованиям ИСУ мы не должны хранить. Ну, реально не должны, они в ноябре сделали эти пробы, выставили их в феврале месяце, ничего удивительного. Взяли 8 проб, выставили 9 единиц, что сделали пробы. Очень много вопросов возникает. Мы еще про них поговорим. Врел сервил для вас, дар тото дата телеспектаторилор ноштрис я анунц. Am așteptat 10 minute, iată la mine este 19-11 minute. Îmi pare foarte rău, vă rog regia să rătați scaunul liber. Era invitat la emisiune domnul Ion Toma, director adjunct al Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentelor, care mi-a promis la telefon că va veni la noi în studio ca să discutăm despre situația creată și despre toată comisia care a fost creată pentru a merge la toate companiile, toate fabricile de lactate, însă, din păcate, nu știu din ce cauză, iată, 10 minute i-am permis, poate din cauza ambuteiajelor, locul liber se păstrează, dacă mai este pe drum și ne aude sau ne vede, cumva să revină în studio, măcar pentru 10 minute să ne spună care este situația la capitolul verificărilor și controlului. Este o organizație, o întreprindere de stat care, acum, la moment, cea mai activă în toate acțiunile și am fi vrut foarte mult ca să auzim și părerea dânșilor. Și să trec la dumneavoastră, doamna Ozun, pe lângă toate lucrurile acestea care se vorbesc acum despre această calitate, pseudo-calitate a laptelui, s-au mai vehiculat și informații de genul că laptele în genere dăunează oamenilor și laptele este un produs care provoacă, nu știu, 1, 2, 3, 4, nu vreau să le numesc, sunt niște aberații. Spuneți-ne, vă rog frumos, iată doamna zice, sunt copii care din motive de sănătate nu au posibilitatea să mănânce laptele mamei de la sân. Sunt bătrâni care nu pot exista fără lapte. Explicați-ne ce înseamnă lactate în viața unui om. Foarte bine ați spus, pentru că laptele, într-adevăr, din toată viața noastră a fost o sursă foarte bună de calciu, de vitamina D, de potasiu și de proteine, care ne ajută să avem o densitate osoasă bună și o creștere bună a copiilor. Respectiv, laptele integral de vacă este absolut benefic pentru noi, pentru creștere și este important ca copilul să fie hrănit cu lapte integral. Același lucru, laptele praf, care în cazul în care mama nu poate hrăni copilul până la un an jumătate sau cât ar dori ea să-l hrănească, la fel nu este unul foarte dăunător, atâta timp cât el doar se evaporează, deci se evaporează apa din el și rămâne laptele praf cu toți nutrienții care i-a avut și laptele lichid, pentru că evaporarea aceasta nu se petrece la o temperatură foarte înaltă și respectiv rămâne absolut tot ce este nevoie pentru a avea toți nutrienții necesari. Și este important și pentru vârsta a treia ca să consume atât brânzeturi cât și lactate. Neapărat, mai ales că la vârsta a treia deja încep și problemele de oase sau articulații, ca artrita de exemplu, și același lucru pentru a susține o sănătate bună a oaselor, este important acest calciu din lapte. Chiar dacă spunem că noi găsim și din alte surse calciu, oricum laptele este iubit de aproape toată lumea. Și este păcat să îl scoatem numai pentru faptul că cineva ne-a spus că ar fi dăunător. Doar în cazul, într-adevăr, în care se văd reacții, exact. Avem intoleranță la lactoză sau avem o alergie la lapte, sau în cazul în care, într-adevăr, laptele nu este făcut cu grăsimi lactice, dar este făcut cu uleiuri vegetale. Însă aici, același lucru, noi nu putem să spunem exact, doar laboratorul poate să spună, și în cazul în care rezultatele sunt veridice, atunci știm ce să alegem.
Da, ajungem la discuția că s-au găsit în produsele lactate la noi grăsimi vegetale. Объясните-ne, vă rog, вот как они, как у вас происходит эта процедура изъятия молока, что вы потом с ним делаете, чтобы люди поняли, что невозможно, чтобы он был в какой-то мере, как там написано, процентном мере вообще не хорошим и не plin de produse uleiuri vegetale. Но вообще, сегодня, прежде чем как приехать к вам, по каким-то новостям видела, что ANSA заявила, что будет настаивать на том, что продукты, молочные продукты с содержанием растительных жиров, они будут отдельно на отдельной полке. Аллилуйя, свершилось, потому что очень важно. Вы знаете, это такой тонкий продукт молочный, не молочный. Человеку понять, он быстро бежит, наш ритм такой, что он схватил и убежал. Или у нас есть продукт, где брынза написано. То есть да. Она вообще не существует там, да, брынза и лак? Ну нет, там существует, может быть, какое-то обезжиренное молоко и может быть какой-то растительный жир. Ну каждый волен выбирать себе, но оно должно быть отдельно. И это очень будет правильно. Если это сделает ANSA, то... Низкий поклон этому органу, если они смогут это сделать. Что делается с молоком? Да. Приезжает молоко на завод. Очень легко и просто. Лаборатория берет анализы молока. Обязательно. На плотность, на кислотность, на жир. Проверяет качество молока. На антибиотики обязательно. На белок. Проверяются анализы. И лаборатория дает зеленый свет. Все. Молоко пошло по линии. В емкости приемки. Принимаем молоко обязательно. Холодное молоко приходит 4 градуса. Уже охлажденное с фермы. Заливается в емкости, и дальше идет процесс сепарирования, то есть отделение жира от самого молока. Если молоко, у нас сегодня базис жира молока, это 3,5. Мы сегодня вырабатываем 10% сметану, соответственно, нам нужны сливки. Мы вырабатываем 15% тоже и масло жирнее. Но мы вырабатываем кефир обезжиренный, мы вырабатываем сегодня, мы делаем айран сегодня, куда не нужно жирное молоко, или йогурт обезжиренный. Соответственно, вот этот сепаратор, который крутится и отделяет жир, уходит в сторону, а, соответственно, обезжиренное молоко в сторону ушло. С обезжиренным молоком делайте, что хотите, ребята. Кефиры делайте, вот как я уже сказала, творога, да, с жирной фракцией уже мы делаем, я уже сказала, сметану и все вот такое. Все, больше ничего. Закваска, закрыл танки. Танки это такие молочные емкости. И ты ждешь до утра, когда ты откроешь этот танк, и на тебя пойдет приятный запах молочно-кислых брожений. Приятный кефир. И ты получаешь, мой технолог вообще в восторге. Она работала 40 лет на заводах советских времен, и сейчас работает, считайте, на нашем, только на нашем молоке. А у нас получается, что своя земля, своя ферма, своя переработка, мы ни одного литра не закупаем на стороне. Вот эти 10 тонн, это тоже важно, мне кажется. Это не тоже важно, это самое важное. Самое важное, потому что то молоко, которое сдается по ведрам, это одно молоко. По селам собирают. Да. Но это тоже очень важно, потому что люди сдают и имеют какую-то копейку. Ну, там нужно, наверное, маймария. Да, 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 там больший контроль, конечно. Контроль. А тут ты спокойно. Она говорит, ну я получаю молоко, живу этим, дышу свежим молоком. Я вырабатываю продукцию. Когда молоко проходит цикл 24 часа, потому что у нас кисломолочная продукция, она в 24 часа уже сквашенная, уже готова к в реализацию. Ты спокоен за этот продукт. Ты вообще не задумываешься, что там могут быть антибиотики, потому что у тебя ветеринар, который, ну не дай бог, получится антибиотик, этому ветеринару будет мало места. Ты не задумываешься, что там может быть скисло, потому что на ферме эти холодильники перманентно работают, там не может скиснуть молоко. Даже бывает такое, выключают свет, есть дизеля, понимаете? Мы сами себе хозяева. Сегодня, если в моем молоке находят что-то инородное, я не могу сказать, что пришла бабушка и сдала мне молоко, и бабушка виновата. Понятно. По кругу виновата я. Или у меня кармане хорошие, или у меня на ферме где-то сделали плохо, поэтому я вам или скажу, на заводе. Я открою секреты и всем телезрителям. Я ищу вас везде в магазинах, честное слово. Я когда смотрю, захожу в магазин, но вас очень мало, потому что, наверное, пока что не еще хватает не хватает сырья. Не хватает сырья, и судя по тому... Но я ищу продукт, один комрад. Где комрад? А ведь комрад. Вы знаете, после этого случая вообще опустились руки. Я думаю, не так. Надо. Мы вас умоляем, не нужно. Ну, нет, ну, прошло, конечно, амбиции. Сегодня по такой дорогой цене наши производители молока в республике покупают молоко. По хорошей, дорогой цене у нас сегодня сдатчики сдают молоко. Что сегодня маленькая маржа остается у нас на заводе. Но у нас и молоко само дорогое, потому что наши коровы высокопродуктивные. И мы их кормим на 78 лей, сегодня кушает одна корова. Ого! Да, поэтому мы от нее и просим это молоко. Она сегодня и дает нам средний удой сегодня по стаду 34 литра. И мне сегодня возвращаюсь к тому, что мне некого обвинить. Если у меня будет какая-то проблема, то это моя проблема и больше ничья. Потому что корма проверяет ANSA.
отбирают анализы на корма, чтобы там не было никаких грибков ненужных, никаких примесей. Дальше Анса отбирает сырое молоко на ферме. Они все время делают этот перманентный контроль. Не то, что частенько. Люди делают свою работу, они постоянно работают над этим. Они постоянно... Вы думаете, в этой ситуации Анса сделает правильные выводы и поставит точки над «и»? Ну, я убеждена. Потому что сегодня кинут камень в нас, в производителей, в порядочных производителей, и в Ансу. Это что значит? Сегодня эта статья поставила под сомнение работу Ансы в первую очередь. Значит, тот человек, который каждое утро выдает мне сертификат на соответствие моей продукции. А вот у меня тогда сейчас появляется вопрос. А они не пришли сегодня по какому? Ну, они не пришли сегодня, я не могу сказать. Ну, мало ли что у человека могло случиться. Но все, которые приходили к вам, они были добросовестные профессионалы. С Ансой в последнее время, это не потому, что у меня сейчас низкий поклон в сторону Ансы, с Ансой в последнее время проблем нет. Люди профессионалы, люди работают, они приходят, вы знаете, они сами заинтересованы в том, чтобы у нас было все хорошо. И та девочка, работник Ансы, тот специалист, вернее, я прошу прощения, который ставит подпись под перечнем моего продукта, она же отвечает со мной вместе, согласитесь, Маргарита? Ну да. Это все, она поставила подпись, значит, за эту выработку отвечает она, и отвечаю я. Da, мы сегодня cu echipa noastră de filmare am fost în satul Trușeni pentru a realiza emisiunea Noi despre noi pe teren și am adresat întrebările care ne interesau pentru emisiunea aceasta despre lactate și despre ce cred oamenii la acest capitol lucrătorilor din diferite instituții de stat. Și vă propun, regia, vă rog frumos să puneți pe post aceste persoane cu informația dată. Cum credeți, produsele lactate naturale aduc beneficii pentru sănătatea omului? Desigur aduc. În primul rând, produsele lactate conțin mult calciu, magneziu și alte elemente chimice care sunt benefice pentru organismul uman. Sigur că fac beneficii, mai ales pentru copiii care se află în creștere. Deci știm că produsele lactate sunt pe primul loc și ar fi bine, ar fi de dorit să avem niște produse de lactate de calitate. Dacă sunt naturale, da, aduc beneficii, dar numai nu acest lapte care îl aduce făcut din praf. Să cuteți dumneavoastră câte vaci sunt la noi în Moldova, dar cât lapte se consumă? E clar că nu se ajunge. Dacă încă lactatele acestea ar fi din praf de lapte, nu mai folosit, fără grăsimi vegetale, aceste produse lactate n-ar dăuna așa de mult sănătății noastre, anume grăsimile vegetale, care sunt niște grăsimi grele și ele nu se asimilează în corpul nostru, dar se depun, ele fac problema cea mai mare din lactatele noastre. Producătorii noștri autohtoni care produc produse lactate sunt calitative? În general, da, cu mici excepții. Uneori poate lasă de dorit grăsimile de origine animalieră și sunt mai multe de origine vegetală, ceea ce ar putea, adică, cauza careva probleme de sănătate. Dar, în special, cred că corespund normelor. Dacă ne-am orientat la situația care o avem acum în țară, pentru că pe vremea, câțiva ani în urmă, în sat la noi erau peste 100 de gospodari care creșteau vaci și erau, practic, la fiecare a doua casă, era în ogradă, creștea vaca. Acum o să numărăm dacă sunt 10-15 și lucrul acesta este pe întreaga Moldova. Te uiți la valabilitate, termenul de valabilitate a produselor lactate. Cele care durează jumătate de an, acolo nici nu este vorba despre produs natural acolo. Acolo, practic, este chimie și stabilizatori care să menține aceste produse lactate așa o perioadă foarte lungă. Vă reamintesc că suntem în studio cu Elena Ozun, nutriționist, și Maria Acbaș, director a unei companii autohtone de lactate din Comrat. Vreau, doamna Ozun, să vă întreb, la capitolul, termenul acesta de valabilitate al produsului, foarte multă lume zice că dacă este mai mic termenul, mai benefic să procurăm acel produs care are mai mic termenul de valabilitate și el mai multă bacterie de lactoză. Este mai puțin pasteurizat și plus la asta suntem siguri că nu conține grăsimi trans, pentru că
grăsimile trans sunt cele care fac termenul de valabilitate să fie mai mare. Grăsimile trans sunt aceleași grăsimi vegetale, dar care sunt hidrogenizate și respectiv avem niște grăsimi artificiale, făcute de om și organismul nostru nu prea le primește, deci nu le poate digera, nu are enzimele potrivite. Respectiv, ele dăunează mai mult decât am zice noi că termenul de valabilitate. Da? Avem multe probleme cu care ne confruntăm, este vorba despre boli cardiovasculare, diabet zaharat, de tip 2, infertilitate chiar sau obezitate, e același lucru. Adică trebuie foarte bine să ne uităm la termenul de valabilitate și în cazul în care l-are foarte mare, am putea să ne gândim că are uleiuri vegetale hidrogenizate, ceea ce înseamnă că conține acizi grași trans. Și mai este aici o părere, un mit, că produsul lactat ambalat în Tetra Pak, în cutiile acestea, este mai sigur decât, sau invers, celălalt în sticlele acestea este mai bun, mai natural. Aici puteți... Nu este neapărat, absolut nu are nicio relevanță lucrul ăsta. Desigur că atunci când noi aveam îmbuteliate în sticlă, da, cum este paharul, era mult, mult cum peste. Era în perioada... Era mult mai bine. Din păcate nu ne mai permitem sau probabil este problema cu producerea sticlei. Plasticul este mai ieftin și Tetra Pak cu același lucru, dar într-adevăr nu avem, nu pot să spun că avem probleme de la acest plastic, numai în cazul în care el este încălzit într-un fel sau ceea ce poate să ne dea niște lucruri toxice. În rest, dacă pur și simplu îl bem din plastic, nu avem nicio problemă. Și încă, pe zi, cât trebuie să consumi ca să nu fie exces de lactate un om produse lactate? Lapte și brânză. Și dacă e binevenit copiilor mici să pregătim dimineața toate terciurile acestea pe lapte? Este binevenit atâta timp cât nu are o intoleranță la lactoză copilul sau nu face alergii. Putem să pregătim pe lapte pentru că atunci terciu are și parte de proteine și calciu de care avem noi nevoie pe parcursul zilei. Să zicem un pahar cu lapte de 150 de grame este absolut ok pentru un copil ca să-și mențină sănătatea și să aibă doza de calciu potrivită. Așa cum era în perioada sovietică la ora 4, exact, ne dădea, ne aducea câte un pahar de lapte călduț. Doamne, sau ce mi-aduc aminte de plăcut. Înainte de somn mai bun. Și cu o lingură de lapte. Da, de pentru, miere, că, pentru că laptele conține triptofan, ceea ce e un precursor al serotoninei. Este hormonul care ne face somnul mai dulce, adică ne provoacă somnolență și atunci este foarte bine un pahar de lapte înainte de somn să fie băut. Și brânza? Brânza ce? Cum zicem noi? Brânza depinde și foarte mult de procentul de grăsimi care îl are. Desigur că este important ca să fie grăsimile normale și mai puțin din astea degresate, dar să zicem 2-3 felii de brânză este absolut destul pentru ca noi să... Pe zi. Da, pe zi, ca noi să avem necesarul zilnic. Да, мулцумеск. И я хочу вернуться к этому видео, которое мы смотрели. И вот люди очень скептически относятся к тем предприятиям, которые на протяжении лет все-таки имели какие-то проблемы и дискредитировали себя в какой-то мере. И они есть сейчас на рынке. Вот мне кажется, вот их нужно начать дефира перс и верификам, чтобы пунем акчентили. Да ну, со спунем петоци, пунем антроуалы. Вот в этом... Потому что люди говорят, те, кто серьезно занимается этим делом, то мы им доверяем, а есть люди, которые не покупаем от них. Ну, вы видите, как и складывается у людей мнение. Ну вот, какая-то лаборатория, аккредитованная, выдала результаты. Почему человеку не верить в это? И человек говорит, мы сегодня не видим коров. О каком молоке вы сегодня говорите в республике? Но очень плохо, что мы не доносим до нашего потребителя, что сегодня корова на поле – это не значит молоко. Сегодня коровы должны возделываться так, как за рубежом. Американский опыт, европейский опыт – это беспривязное содержание коров в одном и том же месте, в одних в граждах. Их все время кормят одинаково, их поят одинаково. Не нужно выпасывать скот, чтобы вы его видели. Это, во-первых, я в пользу производителей молока, не только себя. Я тут с собой спокойна, потому что я вообще даже предлагала, говорю, давайте мы будем пилотным проектом. И общественность какая-то, кому интересно, та же лаборатория.
делайте контроли. Делайте, сколько вы доили молока, посмотрите, как оно пришло на завод, посмотрите, сколько готовой продукции и посмотрите, что мы в конечном итоге продаем. Потому что сегодня находятся смельчаки и даже про нас говорят, ну хорошо, ну заезжает на территорию 2 молоковоза и ну 10 тонн молока и продают. Но если выезжает машина с завода, это не значит, что она забита. Двухтонная, она забита. Значит, в ней есть... Вы о том, что очень много, да, молока, но нету... Да, но нету... И люди не должны видеть коров в поле, чтобы понимать, что это есть молоко. У нас очень много импортной молочной продукции. Да, я хотела об этом чуть-чуть попозже про импортное. Поэтому у людей тоже немножечко уже надо отойти от тех стандартов, когда если есть корова на поле, значит, есть молоко. Не факт. У нас сегодня есть фермы, которыми мы можем гордиться. Где вырабатывается качественное молоко, то, которое сегодня пьет наш потребитель. Вообще очень обидно, когда есть люди, которые вкладывают душу, деньги, здоровье и вырабатывают эту продукцию, выращивают этих животных. Это самый тяжелый труд сегодня, животноводство и крупный рогатый скот. Ну не сегодня, это было всегда. Мы когда начинали, у нас... Сколько лет вы занимаетесь? В 2008 году. Мы вообще предприятие 2004-го, и мы начинали работать на молоке, которое заготавливаем. 400 литров, тонна, 2, мы дошли до 3 тонн, но молоко нам привозили заготовители. Хорошо, что это ушло, я вообще не вспоминаю об этом периоде, о заготавливаемом молоке. И была программа USAID, и были волонтеры из Америки, которые учили наших молдаван правильно делать работу. Ну и был конкретно такой американец, который пришел и говорит, вот я вас научу делать... Ну, в смысле, растить коров. Ну, я говорю, Боб, даже слышать не хочу, потому что папа всю жизнь работал на ферме, и это было всегда нерентабельно. Я вас научу зарабатывать, я вам объясню, что корова дает молоко не 7 литров, не 4 тысячи литров, вернее, килограмм уже сегодня у нас поменяли стандарты, 4 тысячи килограмм в году корова дает. Сегодня наши коровы дают около 10 тысяч. Это такие результаты. Это можно сделать. И мы делаем это. И нельзя говорить, что нет коров. Это неправильно, это что нет. В стране нет коров. Неправильно. Вот сейчас Анса преливает обзич, где Амайча Оштири, он здесь испоник, ей ау фост ин институции лекаря, ин компании лекаря продукт лапти шау преливает. Ла дуня вастра пробе, ла дуня вастра фост, у вас они были? Вот в этот период уже с 6 января, когда началось все. Дело в том, что насколько я знаю, что Анса имеет право брать не только на предприятии, но и в торговле. В торговле. Я думаю, что были взяты у всех пробы. Но вас оповествовали об этом? Нет, они не обязаны. Не обязаны. Конечно, они могут пойти, взять эти пробы, делать эти пробы, и они это делают, и не обязательно нам об этом говорить. Понятно. И вот еще момент, который позволяет нам усомниться в этом рапорте. Это речь идет о том, что pentru examinare au fost selectate 126 de tipuri de produse lactate. Dintre acestea, nu se știe din ce мотив, doar 32 sunt de import, iar 94 autohtone. По вашему мнению, почему вот эти 32 были импортные взяты на проверку? Ну, знаете, я уже высказала свое мнение, что заказывает какой-то фонд, не наш, не молдавский. Выдаются такие результаты, где гнобят нашего молдавского производителя. Угадывается что-то не очень хорошее и не очень хороший душок. Сегодня, чтобы говорить об этом, надо разбираться, и мы уже разбираемся. Дешевых статей мы не будем давать, дешевых заголовков, как сказала данная газета на одном из заседаний, мы продали название. Ну, вы продали название, а лицо где? Сегодня же нельзя кушать газету, нельзя кушать новости, надо кушать молоко, хлеб и мясо. Да, вот то, что нам вы думаете об этом, прежде это здоровье чем наше, кликнуть мышкой и сделать красивый заголовок, чтобы вы продали тираж, это один момент. А потом, что вся отрасль сегодня оправдывается, и хорошо, я жалею того производителя, у кого что-то не в порядке, ему приходится оправдываться. Потому что у нас сегодня все в порядке, и мне тяжело это делать, реально тяжело, потому что каждый выпад, и ты должен ответить, и ты должен не обидеть человека, у тебя должно быть терпение. Нельзя сказать то вот так и в все. В данный момент, я так понимаю, вы все-таки сейчас ждете, чтобы государство вас поддержало вот в этой ситуации и сделало какие-то шаги, чтобы вы не оказались в той же, на чьей шуалы, как штаты Луме. Мне так кажется. Ну, я надеюсь, что заявлено буквально несколько часов назад, что это будут раздельные полки, что будут штрафоваться очень серьезно, а не 15 тысяч лей, те, которые используют, нелегально используют растительные жиры. Я думаю, что это очень важно. Если это сделается, я вам скажу, что этот вопрос вообще отпадет. Он должен отпасть.
Я хочу так и для телезрителей, потому что eu am citit multe despre mai mulți producători autohtoni de lactate și vreau să le spun că doamna Acbaș în 2016, pare mi se, ați luat un premiu pentru calitate. Asta nu este nici într-un ziar scris și să fie breaking news sau prima știre sau nu știu ce bombă, că voi ați luat un premiu în care, de care vă mândriți și вообще не хотела об этом говорить и хвалиться вот этим всем, потому что в 2016-м это было. Да, это тот же фонд, не тот же фонд, а финансируемый теми же странами, выдал нам премию в области качества. Здесь опаришь о ситуации конфуза. Ну как? Ну, вообще очень непонятно. И вам выдали премию за качество вашей продукции? Да. Да, у нас было золото, да. У нас было золото в 2017 году мы получили. Ну да, за конкурс был в 2016 году, да. Причем, что нас не предупреждали, то, что брали наши образцы. Вообще, когда это случилось, с моей обидой, я уже всем сказала, берете, даете анализы, если у вас они подтверждаются, я вам оплачиваю в 10-кратном размере ваши затраты на анализ нашей продукции. Идите, пожалуйста, давайте. Мне хочется убедить этого потребителя, который очень долго идет к одному продукту. Все, он пришел, он убедил себя, он убедил всех родных и близких, что он открывает, и он убежден, что он не мы любим уже не задумываться, мы быстро живем. Мне надо вернуть доверие. Как вернуть доверие? Foarte greu. Очень тяжело. Foarte greu очень. Acum. Что там Черчилль говорил про правду и ложь? Да, здесь вы правы. Доамна Озун, mai este o situație. Omul este pus în fața dilemei să aleagă produsul autohton și produsele de peste hotare. Noi avem foarte multă producție de lactate din Ucraina. Aici, la calitate, dumneavoastră ca nutriționist, când intrați în magazine, o să vorbim doastră și de cum comercializați aceste. Intrăm în magazin, vedem foarte multă. Ce alegeți? Sau la ce trebuie să ne uităm? Cum trebuie să analizăm eticheta? Foarte mult contează și termenul de valabilitate, cum și-am zis. Și e normal că atunci când nu avem un produs autohton, dar importat, termenul de valabilitate crește pentru că trebuie transportat. Este unul la mână. Alt lucru normal că vrem și să susținem produsele autohtone pentru că este foarte important ca și copiii noștri și părinții noștri să aibă parte de aceste produse calitative care le-am avut dintotdeauna. Ce este important atunci când intrăm în magazin și cum să alegem de pe raft? Este important ca produsul să nu aibă foarte multe ingrediente. Primul ingredient normal că ar trebui să fie laptele. Ar trebui să fie scris procentajul de lapte care îl conține. După care, în cazul în care este iaurt, normal fermenți probiotice și așa mai departe, zahăr sau ce mai are el acolo. În cazul în care lista este mult mai lungă, înseamnă că mai conține lucruri care n-ar trebui să conțină un produs lactat. Același lucru important este ordinea în care sunt scrise aceste ingrediente. În cazul în care laptele este pe primul plan, înseamnă că el se conține cel mai mult în acel produs. În cazul în care zahărul este pe al doilea plan, înseamnă că cantitatea de zahăr este același lucru pe al doilea plan și așa mai departe. Deci trebuie neapărat să citim etichetele. Fim atenți la etichete. Da. Вот в это направление. Вы все пишете на ваших этикетках? Все. Молоко трехдневное, кефир пятидневный, сметана семидневная, творог двухдневный. О, вот да. Это, аста, cred că doamna Озун este... Asta contează într-adevăr foarte mult și spune foarte multe, pentru că atunci când avem uleiuri vegetale și dacă sunt hidrogenizate sau este vorba despre ulei de palmier sau altele, atunci ele nu mențin atât, nu mențin atât de scurt timp. Da, și eu хотела вас спросить о том, как вы распространяете вашу продукцию, потому что я вас ищу и не нахожу во всех магазинах. Вот здесь у вас... Тоже есть какие-то, наверное, ситуации, которые вы бы попросили государство, чтобы вам как-то... Ничего не буду просить у государства, потому что сегодня у нас рыночная экономика, и если я сегодня говорю, что сам ритейл приходит к нам, это редкость, чтобы и просит нашу продукцию, это, ну, знаете, лучшей рекламы не надо. Поэтому просто не хватает молока. Мы обеспечиваем юг Молдавии, ну частично, конечно. У нас 1,5-2% рынка. Кому помешали эти 10 тонн молока на рынке Молдовы, до сих пор остается... Непонятно, да? Да, до сих пор остается вопросом. У государства не нужно ничего просить. Государство должно делать свое дело, чтобы все соблюдали законы, больше ничего. Но в данной ситуации они должны вмешаться и сделать какие-то акценты.
Ну, обязательно. Как я одна могу встать, и вместо того, чтобы сегодня масленица, вот две недели масленицы у нас для молочников, это работа, работа и работа. И сегодня я вынуждена приходить к вам на передачу и оправдываться, что у нас молоко, вы знаете, и в нем есть молоко. Вы не оправдываетесь, это мной, а я вам инвитат, касса, спунем лукрул орпином. Я сейчас сустинем очей продукт, который аутохтонь, который кодеварат, ждедик санататек, вам зишла анчепут, и лукряза калитатив, и пентру ачаста, ам înțeles eu că și-au început activitatea, nu pur și simplu vii și începe o activitate ca să după aceea să vină să-ți spună că tu nu ai calitate. Regem, spune câte minute mai avem ca să știu cum putem să... Așa. Vreau neapărat ca să vă mi-a spus și eu, săjeleniu, din păcate, n-a mai venit domnul Ion Toma, director adjunct al Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentelor. Sper că nu este vorba despre frică, sper că nu este vorba despre niște lucruri care nu sunt pozitive în folosul telespectatorului. Regretăm, vă invităm data viitoare, domnul Toma, pentru o emisiune ca să vorbim aici și să spunem cu același succes. O să invităm și pe doamna Акбаш să vină. Вот в конце, что вы сейчас в такой ситуации бы сказали, чтобы понятно было, что эта ситуация не в ну и инфолосул продусул аутохтон, то че сам там плат пипяться? Не берусь давать оценку ситуации, что случилось, но хочу, чтобы потребитель не был таким легковерным. Единственное, что хочу, а тем органам сертификационным и печатным я советую, как бы это помягче сказать, думать, прежде чем что-то говорить и что-то печатать. Это очень сенсибельная тема. Eu vă mulțumesc pentru prezența în studio, vă mulțumesc, vă doresc succese și cu siguranță eu personal am să mai cumpăr produsul dumneavoastră pentru că eu întotdeauna mi-a plăcut cum el este și la gust și la calitate. La finalul emisiunii vreau să zic că la Pyeongchang, în Coreea de Sud, astăzi, într-o atmosferă festivă, s-a dat startul Jocurilor Olimpice de iarnă în care participă și din partea Republicii Moldova o delegație. Nimic deosebit parcă la prima vedere, doar că ridică niște semne de întrebare. Cine face parte din delegație și costul acestor plecări care este destul de măricel. Noi le dorim succese sportivilor noștri, iar dumneavoastră vă promitem că într-o viitoare emisiune vom dezbate subiectul cu Olimpiada și costurile participării Republicii Moldova la această Olimpiadă. Eu vă doresc numai bine, să mâncați produse lactate pentru că ele fac bine pentru organism și vă aștept marți și vineri la 19:00 să discutăm noi despre noi. La revedere!